выиграли первый тайм. Была надежда, что победим. Как видите, второй тайм. Какая-то, может, не знаю, неудача, может, там, Буяльский, там, и вот наступает на хил, у него порван бутс, порван носок, не может встать, это мы играем десятером, пропускаем. Ну, я не знаю, тяжело сейчас после игры так все даже сейчас отпуск, а никакого настроения ничего. Ну, пустили, можно сказать, победу. Была ну, хорошая игра, я думаю, для болельщиков, была атака на атаку. Мы даже в десятером, когда играли, ну, не сдавались. Я хочу извиниться за свое удаление, но в конце. Ну, мне кажется, когда Дентиню прыгает сзади нашему игроку, просто сзади. И даже там, мне кажется, чисто красный. Он специально в него бьет. Не знаю. Вот. Ну, я хочу извиниться, перед командой за свое удаление, тоже неправильно. Но это были эмоции, когда проигрываешь принципиальному сопернику. Ну вот когда идет провокация на провокацию, во втором тайме, в конечном итоге, неспортивное поведение в силу того, что уже просто невозможно было вот, вот эти провокации выдерживать. Что нужно, ну, когда всегда, это дерби украинское. Ну, и всегда, конечно, на эмоциях хотели перед своими болельщиками добыть победы. Ну, так вот сложилась игра видеть. И поэтому эмоции, когда они сравняли 2-2, эмоции уже захлестывали. И, наверное, каждый должен проанализировать этот сезон, сделать ошибки, постараться исправить ошибки. И отдать больше во второй части сезона, чтобы вернуться на прежний уровень, чтобы. Я думаю, все мы исправим. Ну, наверное, чемпионат уже можно... Не знаю, Шахтер поздравит чемпионца, но мы должны улучшить свою игру и, я надеюсь, будем только радовать болельщиков. Забитый мяч Беседина, это опять-таки еще один повод для оптимизма, если его дальше искать? Ну, не знаю, какой, может быть, мы проиграли 4-3, но ну, я не знаю, какой оптимизм. Типа, ну, игра, наверное, для болельщиков была хорошая. Ведь были голы, были эмоции, были удаления, были провокации, ну, что... thank